Всем привет, и с вами Далит Берри, и сегодня я открою бронзовый свист, еженедельную бесплатную награду. У меня не работает рекламный сундук, поэтому открываем бесплатные. Так, лошадки тут бегают, обычная, эпик и обычная. Все понятно. Давайте сделаем моих лошадок не всех, нейтральными. Я хочу подарить им немножко счастья перед таким событием. Мне может выпасть приз. Но я на это не рассчитываю, конечно. Я рассчитываю на то, что мне выпадет араб. Ну или в крайнем случае черный приз. Мне больше, наверное, кажется, что черный приз. Я его очень хочу тоже. Ну, конечно, не так, как бирюзового, но тоже хороший. Вот эта лошадь, которая я сейчас мыла, это была моя самая любимая лошадь. Я на ней везде ездила. И в квестах на сундук, мероприятий, и в гонках, и просто везде. Так, следующая у нас это Black Star, моя самая любимая лошадь, и сейчас тоже, когда у меня появились крылатые. Вот эта уздечка, которая на ней сейчас, я ее купила за 600 опала. Очень дорого. Вообще. Так, следующая у нас Sky, моя белая лошадка. На ней, конечно, амуниция неразборчивая. Ну да ладно, я из каких-нибудь видео скрафчу амуницию на лошадей. Недорогую. Так. Это моя черная первая лошадь крылатая. Я ее поймала за 3 или 2 сферы. По-моему, за 2, да, за 2. Была моя самая первая лошадь. А теперь Love и Blue Sky. Я не знаю, какая мне больше нравится. Blue Sky, Alicorn, Love нет. Но мне кажется, это не имеет значения. То, что Рок не имеет никакой магии. Ну, я не знаю, мне и та нравится. На Blue Sky она голубая, мне этот цвет нравится. Но и на Love тоже красивый цвет. Такой игривый у нее, как будто светящиеся. И звезды на ней как будто. Да и какой-то драгоценный камень на носу. Не знаю, мне нравятся вообще обе лошади. Сейчас мы откроем бронзовый свист. Давайте полетим на ту локацию, которой у некоторых людей нету. То есть где-то у кого-то локации нету, я могу ее показать. Вот здесь такой летающий дворец. Вот лошадь бегает. Но вот этот дворец залететь просто так нельзя, надо сверху залетать. Да и то я вам не советую, потому что вы застрянете внизу. То есть наверху вы вниз не сможете опуститься. Так, а сейчас давайте откроем бронзовый свист. Вот тут у меня сегодня какой-то квест, я не знаю, что это. Потому что я по-английскому разбираюсь, но мы еще такого не проходили. Вот это задание мы будем делать в следующем видео и прокачивать мой уровень. Я буду это делать вместе с вами, потому что это будет интереснее. Вот такие сферы нам будут скрафтить. Я соберу ресурсы. А сейчас давайте откроем бронзовый свист. Так, здесь встанем. И откроем бронзовый свист. Так, заходим. Что-то оно тут у меня не прогружается. Давайте еще раз перезайдем. Только уже не будем летать, встанем. Вот сюда, например. Да. Так, сейчас поближе. Все. Заходим. Ой, я даже от радости не туда зашла. Вот, сейчас прогрузилось. Ну что, открываем? Открываем. Хоть бы фриз. И черный тоже подойдет.
фриз. Да, это фриз, я угадала. Конечно, не тот, какой я хотела. Этого я тоже хотела, но того бирюзового я тоже хотела, но это тоже классный. Вот этого я хотела. Вот он был тут на аватарке, прогрузился. Ну что, давайте построим для нашей лошади конюшню. Так, летим. Так. Давайте удалим какую-нибудь из этих конюшен. Вот эту, например. Я забыла, надо слезть с лошади. Кто-то вообще придумал, почему надо слезть с лошади. Так, удаляем и крафтим эпик конюшню. Так, давайте пропустим за гемы, потому что я поскорее хочу уже лошадью обзавестись. Так. Ой, какой-то баг здесь. Полетели, посмотрим, стоит ли там моя конюшня или нет. Так, вроде бы... Да, она стоит. Полетели тогда... Посмотрим, где моя лошадь. Так, в загоне ее нет. Наверное, она в конюшне уже. Так. Она еще не прогрузилась. Так, ее пока здесь нету. Но давайте на всякий случай посмотрим, есть ли она у меня. Так, заходим в эпик. Так, я не туда нажала. Нам нужно не сюда, а вот сюда. Так, ищем эпик. Вот они. Так, да, вроде она у меня есть. Вот она. Так. Вот. Бронзовый свист. За 250. Да, там есть шанс, чтобы выпал бирюзовый фриз, но мало шансов. Так, давайте посмотрим. Так, да, вот она. Как же ее назвать? Первое имя, что мне пришло на ум, это Луна. У меня нет лошади Луна, давайте ее так назовем. Луна. Все. Давайте сделаем ее немного нейтральным, сделаем ее, чтобы подарить ей хотя бы чуть-чуть счастья в этот день. Так, все, вроде лошадь мы помыли. Теперь давайте наденем на нее какое-нибудь седло, чтобы просто хотя бы прокатиться. Так, у меня есть вот такое. Она классная, да. С этим не поспоришь. К сожалению, у меня на ютубе есть уже видео, как я выложила, как я сделала на нее амуницию. Я очень извиняюсь. И еще у меня в ютубе закрытый комментарий. Я не знаю, как вы мне напишите, как удалиться из клуба, но мне очень это надо. Я не знаю, я искала видео, но не нашла. Еще раз повторяюсь. Надеюсь, вам понравилось это видео. Ставьте лайки и подписывайтесь на канал. Всем пока, желаю удачи!